Десятки автомашин с яркой символикой Дня Победы можно теперь встретить и в Кизляре. Здесь прошел автопробег «Спасибо деду за победу». Машины жителей города раскрасили школьники в рамках конкурса рисунков на автомобилях под названием «Поклонимся великим тем годам». После того, как были определены победители, на центральной площади города автолюбителям дали старт. Колонна машин с флагами и музыкой торжественно объехала почти весь Кизляр, приветствуя горожан.